Вже 66 років ми живемо під мирним небом. Навкруги не вибухають снаряди, не гинуть від пострілів. Люди війна вже давно скінчилася. Більше півстоліття тому наші діди та прадіди здобули велику перемогу над німецько фашистськими загарбниками. Ми завжди будемо пам'ятати їх подвиг і пишатися нашими пращурами. 29 листопада. Вже в раз разу Севастополі, місті бойової слави, було проведено зустріч поколінь. В актовій залі Севастопольського центру культури та мистецтв, де проходила зустріч поколінь, не було вільного місця. На захід завітали представники влади міста, ветерани великої вітчизняної війни, курсанти, ліцеїсти, студенти Севастопольських вузів та школярі. Наш принцип один – ветеранів чествуємо, ветеранов чествує. до них домой, знімає кліпи, розговорюють, говорить правду, історії, вони воювали, розказує. сьогодні. Ми чествуємо Москви. Проблема головна. традиции ветеранов, молодежи. Вот наш лозунг и для чего мы вот эти все вопросы решаем, для чего собираемся и работаем для молодежи. Она важна тем, что кому-то мы должны передать традиции. Наши ветераны воевали, они прошли войну, они восстановили Севастополь. И они вправе сказать молодежи, что делайте так, как делали мы. В себя всех, не жалея своих сил, для, родин, для победы, и такими будьте. Представники Севастопольської влади привітали і захисників Москви і усіх ветеранів не тільки на словах, а й зробили цінний подарунок для будинку ветеранів орхтехніку. От імені руководства города сказати спасія совету ветеранів, вам, людям прошедшим голод, холод, муки війни. победивших в самой жестокой, в самой кровопролитной войне. Низкий поклон тем, кто принимал участие в обороне Москвы, тех, кто принимал участие в обороне Севастополя. Но сегодня мы празднуем начало победного шествия Великой Отечественной войны именно от стен Москвы. Кто помнит от родных, близких, тот никогда не забудет того, что сделали советские войска в победном бою под Москвой. Это не просто победа, это символ великой победы в Великой Отечественной войне. От имени Севастопольского городского совета я искренне поздравляю вас с 70-й годовщиной битвы под Москвой, победы под Москвой. Это действительно знаковое событие. Ведь до этого фашистская армия, в общем-то, не знала таких сокрушительных поражений. Почти два года браворным маршем, пройдя по столицам Европы, почти без боя, владе Францией, здесь она впервые почувствовала, что значит русский дух, что значит советский народ. И впервые мир узнал, что есть сила, которая способна остановить эту коричневую чуму. Когда величайшего стратега, командующего Юрия Константиновича Жукова спрашивали, что больше всего он помнит из множества сражений, он не задумываясь в своих мемуарах говорил, прежде всего это битва за Москву. Это действительно переломный этап. Да, конечно, были потом великие победы. Сталинград, Курская дуга. Но началось все с Москвы, когда отступать было некогда, когда действительно сила духа в общем-то, превзошла мощь стали и огня. В Севастополе есть замечательный боевой, может быть, не такой многочисленный, отряд. Этот отряд это Совет ветеранов-защитников Москвы. Завдяки таким зустрічам зв'язок між поколіннями міцніє. Молодь пам'ятає історію своєї країни, вчиться бути патріотичною та свідомою. Такі заходи у нашому місті стали вже чудовою традицією. Севастопольська молодь і надалі продовжуватиме зустрічатися з ветеранами, бо ці поважні люди гарний приклад для кожного з нас. Вони вибороли для майбутніх поколінь не просто свободу, а мирне життя без стрихі.